Всем привет, ребят. Ну что, сегодня такой нестандартный решил сделать. Дали мне игру Anthem, вот так вот она называется. Еще в нее я не бегал, так предварительно зашел, посмотрел, вроде ничего, так оптимизировано под мои видяхи и все такое. Интересная, думаю, игруха, и решил поиграть. В общем, поехали, первое знакомство. Я точно так же, как и вы, буду сейчас ее смотреть, что, как, где, почему будем узнавать в процессе. Я вам стримлю с одного, точнее записываю видос, играю с другого, немножко нестандарт, решил так попробовать, посмотреть, как оно будет. Возможно, перейду на новый комп полностью. В общем, посмотрим. Игрука новая, вышла только 22 числа, вчера я ее уже взял. Возможно, разыграю, посмотрим, если игра вам понравится. Пишите в комментах, разыграю среди подписчиков. Игра платная. Так, вырубаю эту всю дичь и поехали смотреть трейлеры. Хоть посмотрим, что это такое, о чем это. Такс. Поехали. Не знаю, оно сейчас подгружает, возможно, будет тормозить немножко. I have seen the power of the anthem. Destroy. Entire civilizations. You have no idea what the heart of rage can do to that person. I feel a new power in the world. It's calling me. For generations, our people struggled just to survive. The javelin allowed us to fight back the chaos. Кооперативная игра будет тоже. Можно будет команду создать. Protected our families, loved ones. Remember, we're a team. I'm right there with you. It's a freelancer job. Always has been. But the anthem still rages. And walls can only do so much. But with the power of the anthem at my fingertips, I will end all this needless suffering. Я вам так не стандарт снимаю, возможно, такое не зайдет, но надо пробовать смотреть. Так, ну что, открывайте второй ролик. Отдыхаем. At the heart of Anthem is the concept of our world, my story. The unique combination of a dynamic, ever-changing world and a powerful personal story. In our world, you band together with friends for epic adventures across a vast shared landscape teeming with danger. The world narrative advances for your whole team. Together you confront countless enemies, those who threaten to take control of the anthem, as well as ancient beasts. And you'll get further into our world by taking on explosive missions offered by agents who need your help. These missions take you deep into the heart of Anthem, while also developing the personal stories of each agent. Trust me, I'm a person you want to know. Outside of the battles, there's replay, a chance for you to explore solo uncover answers to your questions about Anthem, and find powerful artifacts that could lead you to victory down the road. Back within the safety of Fort Tarsus is where my story begins. This is your chance to develop a richly personal narrative, where your choices have consequences. In this bustling trader town, you'll develop bonds with your people who can help you prepare for future battles. They're the people in the world who have your back. And as your relationships develop, you'll learn about their pasts and the future they hope to see. Fort Tarsus is ripe for exploration as well. You may even encounter shadowy figures with questionable character. It all depends on the decisions you make. This is real-time storytelling, a reinvention of personal narrative in a multiplayer game.
Интересно, интересно. As a freelancer, you are the bridge between the heroic adventures discovered. Сам бы хотел в таком костюмчике побегать. And the personal journey that unravels in my story. Возможно, через пару сотен лет. The key to the fate of everyone. Интересно. Интересно, конечно. Окей. Смотрим третий. Пока оно там догружает. Боевка. The gods vanished and left our world in chaos, creating, altering, destroying. The anthem is all that remains. По столице я так понял, сколько я понял. These walls can't protect us forever. Судя по всему, здесь можно опять же донатить, можно будет улучшать их, как-то прокачивать. В общем, будем смотреть. С этим мы разобрались, поехали посмотрим, что тут интересного есть. Это обои. Такс. Облачитесь джавелин. Все джавелины станут так, чтобы значительно повысить способности фрилансера в атаке и защите. Выбирайте любой из мощных джавелинов при каждом входе в игру. Вот так вот, то есть у нас будет выбор. Выберите экипировку. Джавелины, какие оружие, снаряжение, другие принадлежности. Для них можно менять и настраивать на свой вкус. Новые ранги игрока принесут снаряжение, откроют вам новый доступ к новым возможностям персонализации и позволят приходить в воплощение своей славы. Вот так вот. Вот так вот. Есть 4 вида, да? 4, да, 4 вида джавлинов. Рейнджер, самый универсальный. Позволяет вам беспосредственно приходить к движению боя, применение дальнобойного оружия. Воспользуйтесь шоковой булавой, мощь электричества. Так, десятки микроракетами, типа этого. Хотел сказать, блин, Человек-паук вылетело, короче, просто тупо в аут вылетело, задумался над игрой. Так, платите вокруг себя своих соратников, восстановите снаряжение. Ну, неплохо, разберитесь толпы врагов с помощью замораживающих. Гранаты, гранаты щеек. Интересно. Так, колос. Могущий колос. Настоящая машина для ведения полномасштабной войны. Артиллерия, броней, огнеметом. Носит сокрушительный удар в ближайшем врагу. 7 размеров, сбивая их с ног, делая уязвимы для последующих атак. Колос будет идеальным воплощением коллекции джавелина для тех, кто предпочитает ловкость и грубую силу. Вот так вот. Перехватчик. Маленький изящик, идеально подходит для разведчиков, агентов, наемных убийц, вихрем. Летайте на врагов молниеносно, крошите их ножами с двойными лезвиями, чтобы склонить чашу весов битвы в свою пользу. Легкая броня, быстро вступать в бой, выходить из него, обращая славу себе на пользу. Интересно. Так, шторм. Направляйте силу стихии с помощью технологии печати и укращайте энергию самого гимна в джавелине шторм. Нападите над полем боя, поражайте его взрывными атаками с небесного расстояния, с безопасного расстояния, относительно уязвимый шторм компенсируется невероятной мощью. Максимальный, то есть ударник, скажем так. Вот так вот.
Посмотрим приключения, ролевые игры, боевики и экшен. Так, русский, английский язык. Запрещено для детей. Вот так вот, ребятушки. Такс. Что у нас по минималкам? Я думаю, у нас и максималки будут на максимум. Рекомендуемые. Так, обычная i5. Dash, кажется, 358 гигабайт, 2 гига оперативно. Маловато, NVIDIA 760, 50 гиг. Так, хорошо. Рекомендуемая. i7, 3.6, AMD Ryzen, 3 года. 3.5, 12 гиг оперативно, 4 гига видео. Ну, такое. Не особо требовательное. Так, поддержка Xbox для Windows требуется, постоянное подключение к интернету. В общем, вот так вот, ребят. Зашли мы в новую тему. Посмотрим. Посмотрим на это все, как оно, что оно. Так, описание, системные требования мы уже посмотрели. Догружает. 5 минут, и я вам уже запишу видосик с самого геймплея. Все, пишите. Точнее, не пишите, а смотрите сейчас видосик. Я по привычке, пишите комменты, подписывайтесь, ставьте лайки. Смотрим сейчас боевку. Ну что, ребят, вот началась игрушка, загрузила, наконец-то ее, поехали, посмотрим. Познакомимся хотя бы. Если понравится, пишите в комментах, постримим, поиграем, побегаем. Может, у кого-то есть, кто-то бегает уже. Скооперируемся. И если нет, разыграем, скооперируемся. Главное, чтобы у вас комп тянул. Так. We live in a dangerous world. Посмотрим. The gods who built it vanished, leaving behind their instruments that aimlessly reshaped the land. These ancient relics harness an ignoble force. В принципе, вам не видно всего. Надо себя убрать отсюда. Refuses to be controlled. Падла какую-то вам мешает. Джавелины построили города с высокими крепкими стенами. Вот так вот, чтобы выжить. Ну, в принципе, логично. Мы фрилансеры. Нормально у меня такой этот 865. Наконец-то вышли игры, оптимизированные под мой пол. Короче, будем с каким-то гимном воевать. Гимно. В общем, вот так. Где-то плюс-минус. Вот они, четыре, о которых я рассказывал. Что за дичь? Алло? Ну, интересно, интересно. Эй, фея или фрея наша? Алук. Какой он палец показал, я так и не понял. Конечно, команда сладкая. Окей, фрилансер. Ты might be new. You won't be here for the show, promise. Hey, Alec, what's up? We Обучение. Down out there? Let's go. Thought you could use a head start. See you at the center. Шалунишка, однако. Okay, everyone. Let's stop this cataclysm from growing, from killing everything. I don't know, Alec. Haven't seen anything like this before. Look, everyone. I won't be here if I thought this storm could beat me, right? Прикольно. Rage is no different than the hundreds of other shaped ruins we've dealt with. It's just bigger. This is what we do. So we're gonna go in there and we're gonna take on whatever unholy beast it spits at us, and we're going to tame that thing together. Let's do it. Yeah.
Ready, Chapter 1? Ooh, ready. Strong alone, stronger together. Поехали. Тряхтит. Вот, поняли. Вот это типа мой джевелин. Рейнджер. Ну, let's go. Прикольненько. Торм. Ничего себе, нифига себе, прикольненько. Ну, ничего, вот это рапа пойдет. Так, ну что, будем женским голосом? Давайте будем женским голоском. А что нет? Пелочек везде все любят во всех играх. Эй. Ну что, как вам графика, ребят? Надеюсь, нормально. Сейчас посмотрим. Ну, вроде быстренько. Так, Q, это что, это граната? Да, E. А, E это ракеты. А, V. Ух ты, неплохо, неплохо. Угу. Окей, поехали. Прикольненько. Мне это уже нравится, не знаю как вам. Ну, вроде так ничего. Ой, меня поджарили немножко. Горим, ребятушки. Так, восстановились. Ага, пробил этот двойной прыжок. Два раза, понял. Угу, неплохо, неплохо. Так, что тут у нас? Какой скорпион? Ух ты, по приколу. Не знаю, как у вас там со звуком. Но звук, конечно, пока непонятный. Так, побежали к команде. Граната повис. Повис. Ух ты, нифига себе. Чё-то я ему нули выбиваю. Что за подстава? Так, мне надо его поднять, я насколько понял. А, я, так как я рейнджер, да, я его отремонтировал. Вот так вот. Ух ты, нифига себе. Вот это прикольненько, мне это понравилось. Не знаю, как я это включил. Но пойдет. На. Так, е.
патроны. Так, вроде ничего. Так, надо следующего фрилансера починить. Так, что-то я так и не понял, каким образом мы сделали эту тему, но она была очень прикольная. Пойдет. Держись, друг. Нифига себе. Кстати, какой жесткий тип. Так, мы здесь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ну куда ж ты? Вернись обратно. Так, ладно, прыгаем обратно. Так, не понял, значит идем сюда. Ну так вроде ничего. Так, нам надо туда. Ого, нифига себе, я аж испугался, что это за дичь летит. Ну, что-то так вроде, как-то так, ребятушки. Посмотрим. Как-то он там выглядел покруче. Нифига себе. Сейчас я его спасу. Или ее. Не, не спасу. Нифига себе. Надо пробовать попасть ему в руку. Где-то туда. Ничего себе. А, я ж выбрал женский голос, блин. Чё? Ого, нифига себе.
Эти уже поярче. Раз, ёбывать отсюда. Ну, вроде так ничего. Пойдет. Можно уже показаться. Ну что вы скажете? В принципе, интересно. During the failed attempt to silence the heart of rage, we lost more than freelancers. More than friends and comrades. We lost the faith. Мы потеряли доверие людей, которых защищаем. Вот так вот, ребятушки. Надо себя, наверное, просто вверх переместить, где-то будет. Это наш городок, насколько я понял. Doing their best to help a people who no longer called the freelancers heroes. Никого не стало. Чак. Ух ты, прикольно. Смотрится прикольно. Ну, как по мне, очень даже жирненько. Ух ты. Это, по-моему, этот шторм, который летает. В общем, вот так вот, ребят. Пишите комменты, что вы думаете. Может, кто-то играет. Поиграем вместе. Кооперативная группа. Довольно-таки вроде интересная. Органика. Перегрев. Вот так вот. Все, я побежал, буду дальше проходить. Жду ваших ответов. Всем удачи, всем пока.